Есть и попытки лечить холодом храп. Процедура стоит более 2000 рублей. Ее цель – убрать парами жидкого азота провисшее небо и укоротить язычок, который во сне вибрирует и создает неприятный звук. При осмотре язычок удлинен. Когда расслаблены мышцы глотки, он опускается вниз и еще будет давать дополнительный храп. Поэтому наша задача сейчас какая? Доморозить ее так, чтобы осталось миллиметра 2-3 от основания. Дыши. Врач-криолог Юрий Ходаковский проводит процедуру, выдувая пары жидкого азота из обычного термоса, который сам же переделал. Вот видите, мы ее проморозили до основания. Пациенты говорят, что довольны. Первую процедуру сделали, сейчас уже девушка говорит, что гораздо меньше храпа.